Всем привет! Вы на канале Маша Ковылина. Сегодня хочу сделать такое видео, что-то вроде трудотерапии. Напишите мне в комментариях, понравится ли вам такой формат. Хоть это посудомоечная машина, ухаживать за ней все равно нужно. Я чищу фильтры как минимум раз в месяц. И нужно проводить полную чистку специальными средствами раз в 3 месяца или хотя бы раз в полгода, чтобы она долго служила, хорошо мыла посуду и приносила вам радость. Если вам интересно такое видео, то смотрите дальше и, конечно же, до конца. У меня посудомоечная машина Siemens. У меня есть отдельное видео о ней и вообще, где я рассказываю о плюсах и минусах посудомоечной машины. Здесь есть вот такие режимы. Интенсив 70 градусов, авто чуть поменьше, дальше эко 50 градусов. И это вообще полоскание для стаканов. Ну, вообще не очень хороший режим, но если нужно просто прополоскать, то очень спасает и моет просто 30 минут. Вот и все. Здесь есть такое табло. Если светится краник, значит какая-то вода закончилась. Здесь у меня уже светится лампочка, закончилась соль. Если эта лампочка будет светиться над этой звездочкой, то значит закончился ополаскиватель. И время показывает, сколько посудомоечная машина будет мыть. Также можно наставить таймер, и если мало посуды, то просто в целях экономии электричества и воды нажимаете вот эту вот кнопочку половинной загрузки. В принципе и все. Сейчас покажу, как я за ней ухаживаю. Хоть это и посудомоечная машина, но сама себя она снаружи не моет. Поэтому нужно, как только стоит грязно, у меня беленькое, это все видно. Как только появляются пятна, жир, то я обязательно прохожусь тряпочкой. И все быстренько оттираю. Загрязняется она довольно-таки часто, потому что ее трогают дети. Также внутри посудомоечную машину, как бы это ни звучало, тоже нужно мыть. Вот, например, вот здесь она сама себя не помоет. Нужно все это хорошо отмывать. Я, кстати, не делала это уже давно. Также вот сверху и дальше вот по бокам. Вот даже здесь на резинке есть грязь. Нужно все это отмывать тоже. Чтобы посудомоечная машина хорошо служила и хорошо мыла, нужно обязательно чистить вот этот вот фильтр. Просто откручивается и вытаскивается. Ой, там внутри есть вода, и он очень грязный. Здесь много жира, мусора. Его нужно обязательно помыть. Сейчас покажу как. И вот там вот такое. В моей посудомоечной машине немного темно. Итак, ребята, я вытащила фильтр. Сейчас буду его мыть. Он складывается из таких двух частей. Я мою достаточно часто. Здесь собирается всякий мусор, жир, и без каких-то жироудалителей здесь не обойтись. Можно просто использовать средства для мытья посуды, если не сильно жирно. Если уж сильно, может даже не справиться средства для мойки посуды, то я использую вот такой специальный кухонный обезжириватель. В общем, сейчас буду мыть. Для этих целей я использую щетку, мне очень удобно, потому что здесь такие есть впадины, сеточка. И старую губку буду тоже использовать, это вряд ли пригодится. В общем, начинаем. Фильтр мы помыли, ставится он очень легко, закручивается, в общем, без труда. Это не реклама финиша, просто то, что было, то и купила. Есть такие специальные средства для чистки посудомоечных машин. Есть, на которых все написано, а есть такие, знаете, немецкие. Мы когда-то купили и не знали, что с ней делать, потому что все на немецком. И переводить тоже как-то правильно переводчик не переводил, и мы не знали. Сейчас я покажу, как им пользоваться. Вот это вот здесь крышечка. Ее откручивать не нужно. Просто вот даже нарисовано снять вот эту вот штучку. Да, это делается нелегко. Финиш оказался таким двухфазным средством, но оно не взбалтывается, то есть не перемешивается. Сверху синий слой, снизу прозрачный. Я сняла вот эту вот наклейку. И здесь еще одна такая наклейка, которую снимать не нужно. И крышечку тоже не нужно снимать. Это средство нужно поместить в посудомоечную машину на нижнюю полку. И так, чтобы хорошо держалось, потому что оно сейчас будет мыться. Внимание! Посудомоечную машину мы будем
сейчас чистить, и делается это, когда там вообще нет никакой посуды. Включаем режим как минимум, ну вообще на интенсив как минимум 65 градусов. Это будет такой полный цикл, и потом я еще ставлю на полоскание, чтобы уж наверняка. И после этого помою вот здесь. Ну, я покажу, как я буду что делать. В общем, закрываем. Обязательно я всегда проверяю, потому что каждый раз использую какое-то новое средство, открываю для себя, чтобы вот этот вот вентиль крутился и баночка не мешала. Соль я еще не засыпала, но фильтр помытый. Я ставлю на интенсив, у меня 70 градусов. Выбираю этот режим, он уже выбранный. И нажимаю старт. Итак, что у нас здесь? Еще идет пар. Запах, конечно, очень такой, знаете, концентрированный. И хотя я уже ставила на полоскание, но полоскание не помогло. Мне понравился финиш, но больше мне всего понравилась эта бутылочка. Я всегда буду брать либо такую бутылочку, чтобы была, либо этот финиш. Просто потому, что очень удобно его сюда вот так и все. Перед этим у меня было просто половина, наверное, вот такой баночки. Вот, ну, ее нигде нельзя было пристроить. Было очень неудобно. Мы дважды ставили, потому что она упала. И плохо помыла, почистила посудомоечную машину. Вот, берите с такой баночкой. Дальше буду отмывать по бокам. Это я показывать не буду, займет только время в видео. Вы сами понимаете, да, что здесь нужно каким-то средством, лучше всего жироудалителем, и хорошо потереть. Соль у меня тоже финиш, как-то так получилось, 1,5 килограмма, и она такая очень крупная. Обычная соль, если вы не знаете, то не подходит для посудомоечной машины. И использовать посудомоечную машину без соли тоже нельзя, она смягчает воду, чтобы не было налета, и посуда вся блестела. Без соли никак. Я знаю, что, ну, я не знаю, как моя, но некоторые посудомоечные машины даже не запускаются, если в резервуар не насыпать соли. Я не знаю, наверное, на несколько месяцев такой дозы хватает, но не люблю, когда 1,5 килограмма, потому что влазит туда все равно только где-то килограмм. То есть остается, и потом вот такую в открытом виде коробку хранить, если дети, ну, короче, неприятно. Соль засыпать нужно вот этот вот резервуар. Сейчас открутим. Вот. Туда. Я нажала на паузу и засыпала, потому что одной рукой мне было неудобно. Но хочу сказать, что там внутри вода, и когда вы засыпаете соль, то эта вода вытекает. Это ничего страшного, это не у вас, что-то так не так, это так у всех. Закрываем крышку, немножечко рассыпалась, но это ничего страшного, что смогла, пособирала, что не смогла, все смоется. Все, закрываем. Вот так. Дальше что у нас здесь? Здесь у меня такой резервуар. Сюда можно класть таблетки, либо же порошок или гель. Сюда мы будем заливать ополаскиватель. Ополаскиватель заливается один раз на очень много моек, в то время как порошок только на одну загрузку. То есть каждый раз нужно досыпать, сюда нужно доливать. Если он закончится, то вам это сообщит посудомоечная машина. Но после того, даже как будет лампочка светиться, можно еще несколько раз помыть, чтобы вы успели купить новый ополаскиватель, если это не сделали. Итак, засыпаем порошок. У меня он тоже финиш. Но я не фанатка финиша, просто в этот раз как-то так получилось. И здесь нет никакой мерной ложечки, просто нужно на глаз, либо до отметки. Насыпать неудобно, потому что когда насыпаешь, ну вроде как должно быть удобно, но оно закрывается. Это мне эта баночка не нравится. Все. Дальше ополаскиватель. Я его, конечно, залью, но у меня его хватает. То есть, ну, можно периодически, конечно, доливать, не ждать, пока посудомоечная машина вам это оповестит. Я обычно всегда стараюсь использовать, если уж финиш, то все финиш, либо другая фирма, очень люблю Данкмит, но вот так
получилось, что ополаскиватель у меня не от этой фирмы, но он очень классный. Все, закрываем. И вот так вот закрываем вот эту вот дверку. Все, в принципе, и все. Будем загружать посуду и ставить мыться. У меня пока я снимала это видео и ждала, пока все помоется, насобиралась посуды. Спасибо, что смотрели это видео. Если оно вам понравилось, то ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Дальше будет только интересней.